Дивали – это фестиваль света. Каждый из нас – свет. Многие зажжены, а многие нет. И до тех пор, пока каждый не будет освещен, темнота в обществе не исчезнет. Поэтому с помощью этого фестиваля мы распространяем осознанность, знания и создаем торжество, радость в обществе. Фестивали существуют для поднятия духа. Это время для каждого из нас, для радости и празднования в мудрости, в знании того, что наш дух извечен и непобедим. Мы должны помнить, что наш дух непобедим. Будда говорил: «Будьте светом для себя, вы — свет». Распознать, осознать и вспомнить это и есть фестиваль Дивали. Зажигать лампы для рассеивания тьмы и привносить энтузиазм и мудрость в жизнь человека для рассеивания невежества. Тьма и невежество — синонимы, и свет и мудрость — синонимы. Празднование должно приносить некое знание, мудрость, и возвышать наши чувства. Дивали — это фестиваль, где есть что-то для вашего интеллекта, что-то для вашего сердца и нечто для действия. Под действием мы имеем в виду служение обществу, людям вокруг нас. На уровне чувств мы опускаем все непонимание или какие-то негативные эмоции, за которые мы держались в сердце в прошлом, мы просто отпускаем. Поэтому люди используют фейерверки. Все это взрывается с намерением отпустить все эмоции, которые были сдержаны. Используйте минимум тех фейерверков, которые не сильно загрязняют среду для радости детей. Однако следует использовать самую малость. И в то же время не нужно минимизировать празднование дома. Не минимизируйте свой энтузиазм. Можно петь, танцевать, хлопать в ладоши, наслаждаться празднованием в полной мере с вашей семьей и друзьями. Сладости также являются частью празднования. Однако я бы порекомендовал не есть слишком много сахара. Это не полезно для вас. Лишь немного. Исключите белый сахар. Используйте мед, тростниковый сахар, джаггери, финики, все это. Все альтернативные формы подсластителей. Все альтернативные формы подсластителей. Желаю каждому счастливого и здорового Дивали. Наслаждайтесь этим фестивалем света и помните, что вы — чистое сознание, которое бессмертно, всепроникающее и полное знания и мудрости.